Это прикинь, какая высота, да? На гору Паас Да. подниматься на сам. Глубина. Какая высота. Да. Прикольно. Вот как это всё будет. Это будет очень-очень красиво. Короче, через месяц-другой надо приехать сюда и посмотреть, как раз к этому времени все доделают. Еще пока не доделано. Ты иди с этой стороны, я с этой. Нет, там нет. Они где вода. Смотри, вот такое точно. Что тут? Тут бы звезды вот так вот стояли под наклоном.